Добрый день, уважаемые зрители! В ремонте вот такой маленький системник с материнской платой P4M800 Pro. В чем же проблема? Вот я его подсоединил 220 вольт. Вот я нажимаю кнопочку. Глухо, не включается. Ну что ж, в первую очередь надо проверить блок питания. Вот с помощью данного такого тестера. Ссылка на его покупку будет дана внизу. Мы сейчас этот блок питания проверим. Подключил я тестер блока питания, включил в розеточку, и как видим, блок питания не рабочий. Будем его снимать и пытаться ремонтировать. Блок питания снят. Еще раз убеждаемся, что он не рабочий, и разбираем его. Делаем внешний осмотр и ничего криминального не видим. Разбираем его дальше. Ребята, на первый взгляд, вроде бы банальная неисправность, сгорел предохранитель. Вот, показываю. Видите, сгоревший. Но, как мы знаем, предохранители сами по себе обычно не горят. Поэтому мы сейчас запаяем. Ну, во-первых, я померяю сопротивление на конденсаторах, чтобы вам было видно после предохранителя. И вроде бы короткого нету. Поэтому мы сейчас поменяем предохранитель. В принципе, мог, конечно, из-за скачка напряжения он сгореть. И включим блок питания через вот такое устройство, через лампочку. Кстати, не забудьте также проверить диодный мост. Сейчас мы это с вами сделаем. Прозваниваем диодный мост. Хорошо. Ну, все в порядке. Короткого нету. Продолжаем дальше. Итак, подключили через лампочку. Подключили тестер, включаем. Хопа. Напряжения все появились. Вроде бы все работает. Лампочка мигнула. Ну что ж, в принципе, остается вопрос, почему же сгорел предохранитель? Пишите свои комментарии. Лично я думаю, что это был случайный случай. Сейчас я его соберу, включу, посмотрим в нагрузке материнка, чтобы была, пусть поработает и будет видно. Пока собирал блок питания, появилась еще одна версия, почему мог сгореть предохранитель. Кстати, предохранитель на 5 ампер, точно такой же я поставил, а сгореть он мог вот так, по такой причине. Тут есть такой переключатель с 220 на 115, возможно, кто-то его щелкнул, и тогда естественно предохранитель сгорит. Ну, как-то так. Собрал системник, все подключил, подсоединил, и как видим, ребята, кулера крутится, он включился, Windows грузится, с чем я вас и поздравляю. В общем, если видео помогло, палец вверх. Подписываемся на канал. Всем удачи, пока.